have ways of blowing things up. Здорово, ребятушки! С вами Оладушки. Пришлось все-таки вынырнуть из тазика с Оливье и вернуться к записям видео, поэтому... А, заткни пасть! Пойдем сейчас в тюрьму, допросим, посмотрим. Я говорю, что начало этой зоны очень многообещающее, но я надеюсь, что они закончатся таким же магическим трипом. Вроде зажигалку мы забрали у человека. Ему же не вернули эту зажигалку, я надеюсь, блин. Допросить Рэндала Уэндала. Привет, дружище. Ты же понимаешь, что если я пройду через металлодетектор, у вас тут все уши отвалятся. Ну ладно. Oh, gonna have to strip search you. Belt, keys, loose change, huh? I'm kidding. Just keep walking. I don't think that was funny. Good to meet you, RoboCop. The visiting room is at the end of the corridor. Штайраук, дружище. Зачем тебе Штайраук на работе? Попросил сдать цепочки, ремни и мелочь. Да. Ну что ж, ты адвокату? Good to see you in my prison, Robo. А надзиратель? Did the inmates at the entrance welcome you properly? I felt at home, almost. I'm glad you're here. I want to ask you about the man you're here to see. The only thing I know is that he's no ordinary prisoner. OCP are keeping his record secret. So who is he? Преступник, ожидающий суда. Проблема, которая вычеркнула из своего списка. Another problem off my list. But not off mine. He's a demanding individual. There used to be peace in my prison. But now they're rabid dogs. He turned all the gangs against each other. So either OCP doesn't know who they're dealing with, or there's something fishy going on. Something fishy. I suspect OCP knows more than they are telling. I'm here to verify that. Ah, good. Come see me after your interview. I have a humble gift for you and your police friends for keeping my business alive. Хорошо, хорошо. Можно, пожалуйста, не лагать? Спасибо. А можно не лагать в катсценах? Это было бы вообще офигенно, а? Было бы круто. Зачем? Этот стульчик тебя не выдержит, дружище! Зажигалку у тебя отобрали, да. В позвоночниках мне все равно. Что с проводом? Меня не интересует болтовня. Fraternization with criminals is not embedded into my programming. No, you're selling yourself short. Алекс Мерфи. Я понимаю, что он хочет сделать, но это не надо. I used to think that erasing the memories of your past life would help you the way it helped me. But I was wrong. And I want to make it up to you by giving you that life back. Я не буду участвовать в твоих играх. I am here to enforce the law, not to play your games. But you wouldn't mind a game of baseball. Нет, у меня нет никакого сына. Я робот. The new OCP project is what will make this possible for you. Не-а. Is that why you needed all those dead bodies? I could tell you more if you promise not to stick your nose in. I want details of the project and the names of those involved. Seems our time is up. But I wouldn't want to leave you empty-handed. Жизнь после смерти. Ну, понятно, что для этого нужны были мозги. Все, в тюрьме начался бунт. Мы сейчас пойдем всех стрелять. Tread carefully. It's the last chance for you and your family to be together again.
We have to take the prisoner back to his cell. Looks like a full-blown riot is going down. Whatever is going on, this slime is involved. Could be. But now we have to focus on the other prisoners. They're armed and storming the warden's office. We need your help. Robo? I will turn them to the path of reform. Я, кстати, немножечко в перерыве между вот, сериями. Помните, я вам говорил, что мне интересно, как функционирует Робокоп и как функционируют его живые участки, ну, то есть кожа и всякое такое. И я нашел такую информацию. Сейчас мы туда пойдем. Я просто хочу уже закончить мысль, а то меня отвлекут. Я нашел такую информацию, что это просто лицо, снятое с Алекса Мёрфи и наложенное на металлический череп. Внутри металлического черепа также его мозг. То есть череп не костяной, это полностью металлическая конструкция, просто с наложенным поверх лицом. Теперь мне тогда интересно. Ладно, питание мозга с помощью кашек всяких, как поддерживается кожа лица в таком виде, чтобы она не разложилась? Это же, ну, блин. А, понятно. Дайте мне пистолет выключить, пожалуйста. Почему я до сих пор не вытащил оружие? Ясно, понятно. Я на секундочку, мне нужно посмотреть, что у меня по навыкам, и когда я смогу себя полностью регенить. Я уже могу себя полностью регенить до 75%, то есть мне пофиг. Хилочки сейчас используем исключительно... Хилочки используем исключительно для резкого поднятия здоровья, все остальное здоровье мы поднимаем... Да? Я понял. И Стайлз. Две штуки. Как вы успели так просрать тюрьму за то время, пока я просто болтал с заключенным? Тогда лечимся. Вот это ты гимнастикой занимаешься, дружище. Я так не умею пятки поднимать. А, так ты тут растоптал. Неплохо, неплохо. Вроде договорились. Я, возможно, убил кого-то невиновного. На самом деле, я в это не верю. Тут виновны абсолютно все. Где эта колонка? Это тут отвратительный голос. Ненавижу, когда вот так вот разговаривают на английском. Это звучит отвратительно. Нужно не забывать, что у меня есть чрезвычайный щит. Я про него забываю всю игру, потому что как-то... Так, а что у нас по заданиям? Незаконная трансляция, проникновение, полицейская работа. Нам бы все это повырубать нафиг, на самом деле.
И тут нечего делать? Серьезно, такая комната, и тут нечего делать? Не сюда надо. Командру. Ты что, под текстуру провалился? Упс, он вообще сейчас отсюда нюк. Хилочка. Я буду их использовать, мне пофиг. 29 метров. Так, проникновение на склад. 44 метра. Полицейская работа. Соберите улики, улики преступления. Ясно. Закон, давайте на незаконную трансляцию, она вроде тут ближе, сейчас посмотрим. Очень хитрая, да, я так понимаю? Чего? Кресло неплохо полетало по комнате. О, компрометирующие бумаги. Тут еще всякая фигня, кресло. Я бы хотел, чтобы они на самом деле помечались бы разными значками. То, что можно подобрать, и то, что можно кинуть. Потому что меня пока что это немножечко раздражает. Ты видишь какую-то точку, подходишь к ней, потому что видишь, там можно сделать какое-то действие. Но оказывается, это просто кинуть кресло. Ну, как бы, камон, как вот это вот сейчас. Тут у нас ничего... Опять же, кресло, спасибо. Хорошо летаешь, дружище. Так, вот эту дверь вроде можно было бы открыть. Нет, подожди. У вас так тыквы отлично разлетаются. We have to stop these creeps from taking over the prison. You bet we do. Wendell has to be behind this. I need to find him. I knew he was up to something. His cell is in Block B. And RoboCop, give him my regards. Обязательно. I will give him much more than that. Call me on the radio if you need me. Хорошо. Так, вы тут пришли? Block A is clean. Good. Let's keep it that way. Oh, that's the gift. Сканирование. Свежая выпечка несъедобна из-за брызг крови. And I must say I've been enjoying it myself. Shame it'll go to waste. Фальшивые деньги? У начальник... Ну, я понимаю, что начальник тюрьмы вообще, в принципе, не может быть ангелом по определению. Но что-то у тебя тут и контрабанду отбираешь, и всякое такое. Да. Это вниз по коридору, да? Ну, похоже, нам тогда сюда. Я думал, тут что-то прям... Туда. Ты так сидишь нормально, положила пушку, все хорошо у тебя, да? Как нам вон туда вон попасть, вот в эту фигню? Ну,
Это нормально вообще стоит такой, целится. Ага, сюда. Что у нас тут? Нужные вещи. Так, а зачем нам сюда, секундочку? Блин, я в этой чертовой тюрьме нафиг запутался. Куда мне, что мне? Тут я могу просто приземлиться. Мне бы сюда как-то пройти. Давайте я там до конца пройду. Может, я вот так вот смогу обойти. Компрометирующие хилки, максимум основных зарядов. О-о-о-о, как мне это уже начинало надоедать. We need to seal off this area. If you go further, you won't be able to turn back. So, do you want to proceed? Нет, еще здесь не закончил. I must finish something first. All right, it can wait a little longer. Я понял, спасибо. Здесь я тоже пройти не могу. 0 метров, это прям здесь. Guards post. Так, это хилка. Сраные лабиринты. На самом деле, у меня до этого никогда с указателями не было никаких проблем. То есть я всегда более-менее находил то, что мне нужно было здесь найти. Не надо мне говорить про те пропущенные 2 квеста, которые я пропустил, я и сам это отлично помню. Но я про то, что, в принципе, оно всегда нормально находилось, хотя, с другой стороны, оно было на открытой местности. Я тут уже проходил, кстати. 0 метров. 0 метров как? Давайте мы сюда поднимемся. Как нам дальше пройти? Мы это увидели, да? Что у нас по заданиям? Проникновение в склад. Оружейную под контроль. Тут какой-то бред на самом деле. Матрас подпалили. А, оно вообще оружейный под контроль. Это где у нас армори? Ушница. Guard post, это не армори. Значит, может быть, сюда? Да, это сюда. Ты не офигел? О, тут у нас хорошие винтовки. Отвлечемся, раз у нас хватает всего. Тут и дробаши, и хилочки, и все, что хочешь. Значит, это было просто недоделанное задание с армори. Окей. С этим мы разобрались. Теперь незаконная трансляция. Взять радиостанцию под контроль. Где она? Так, давай карту. На карте у нас не подписано, где что находится. Теперь она, кстати, даже перестала отображаться. Радиостанция, я имею в виду.
нас телефоны. По идее, вот этого должно или открываться, или как-то, или что-то. Но здесь ничего не происходит. Пойдемте еще поищем минуточку. Спросить же ж не у кого. Гардпост. Mess hall. Гардпост. Сюда я заходил. Откуда, блин? Но это я избавился от музыки. А как мне взять радиостанцию под контроль? Так, по крайней мере, ничего тут мне в ухо орать не будет. Давай попробуем вот тут вот по второму этажу пройти и... Нет, тут я выхожу. А я случайно вот тут сверху, это не радиостанция? Command room, accounting. Где-то на улице это играет, ну, по крайней мере, за этой стеной. Вы тут, конечно, молодцы, ребята. А как мне... Тут не пройти, тут забаррикадировано. Тут мы вытащили вот этого дебила. Причем... опыта. Заключенных хотели тюрьмы на дистанцию, призывает бунтовщиков большого насилия стать их замолчать. Authorized only. Кто-то опять эту дверь закрыл, кстати. Может здесь как-то, если пройти. Так, окей. Это что-то новое. Заткнись. Ты как бы можешь и похлебалу за железяку получить. Так, окей, ситуация на кухне, разобрались. Тут в другую сторону был проход, мне кажется. Так, это писсуальники. Нюк в туалете. Ну, блин, это было прозрачно, кстати. Ты что, совсем дурак? С другой стороны, че я спрашиваю? Он с топором бежит на робокопа. Так, на всякий случай контрольный, чтобы не мучился. Какой молодец, спрятался ты. Оу, вода течет, класс. Не повезло, дружище. Не теряй голову. А почему я с бродкастинг-то здесь? Отключить. Музло у вас отвратительное было, ребят. А, отправиться к Вендалу. Блин, фиг найдешь, реально. Проще было все динамики. Прикиньте, сколько это будет им потом стоить поменять динамики и всякое такое. Мутная вот эта фишка в тюрьме. На самом деле.
Некоторые двери я мог бы, например, пооткрывать, и ничего бы со мной не сталось. Так, я что-то не нашел в полицейской работе 175 из 600. Да, я что-то, какие-то улики немножко не подсобрал. Буквально 25, что-то одно маленькое не нашел, прикиньте. Что-то одно где-то маленькое не нашел. Потому что 25 это совсем немножечко. Ну и ладно, мне пофиг. So, did you get everything? Да, пора. I am ready to proceed. Я не собираюсь обыскивать сейчас всю тюрьму из какой-то дозы нюка. Печально, конечно, что мне целиком задание из-за этого не засчитается. Хотя, подождите, оно не сбросилось после этого. Glad you're here, RoboCop. I think I saw someone. Someone from the outside. Those couldn't have been prisoners. Тихо. Не лагаем, нас сохранило, спасибо. Это и было последнее. Прикиньте, если бы я это обыскался там. На самом деле это... Ёпперс, это... Было немножко нечестно с их стороны ложить последнюю штуку там. Клиент, я понял, его освобождают. RoboCop, new arrival. I saw them. They must be the ones who released the prisoners. Классно, я его схватил через решетку, да? They're heading for his cell. Все, мы договорились? Договорились, хорошо. Куда нам? I'm not with them. I'm waiting for the guards. Да здорово, на здоровье, чувак. I'm not an enemy. Я знаю, я потому тебя еще не убил. Так я говорю, что немножечко нечестно с их стороны было оставлять последнюю штучку, которую ты можешь найти именно здесь, за точкой сохранения. Тебе, то есть тебе ясно дают понять, что вот после этой точки ты пройдешь и назад не сможешь вернуться. И ты будешь постоянно думать, вот я что-то... Just give me the gun, scum. You'll be. Ситуация. What is the situation? That guy takes bribes from prisoners and wants to blow my head off because I snitched on him. Oh bullshit! This low-life garbage is hiding a gun. I just want to disarm him and cuff him. If you let him cuff me, he'll kill me. Just let me go. I know where the other guards are. I'll head there right away. Let him go. You're making a mistake. See ya. Все? Нормально? Не пополнишь свой пенсионный фонд. У меня не было, кстати, возможности диалога, если что. То есть он просто сказал ему отпустить. Тут вы не можете на меня это все повесить, потому что у меня даже не было возможности вмешаться или не вмешаться. Просто катсцена произошла сама собой. И у чувака реально была пушка. Это не оставляет тот факт, что вот этот чувак мог запросто брать взятки. То есть тюрьма это тюрьма. Так, тут у нас будет сейчас один утырок. Так, а нам в другую сторону. Слушай, стяни очки. Хрен ли ты встал? Выснулся на здоровье. Вот и камера. Ну, камера уже пуста будет, скорее всего. Да,
его уже вытащили. Wendell's cell is empty. Intruders beat me to it. Robo, I'm just getting a signal that the hostiles were spotted moving towards the property store. Wendell included. I will meet them there. Property store. Ну, как у вас хорошо чайнички разлетаются. На сцене не осталось разве? Так, ну давай я восстановлюсь, все равно я здесь. Они дохнут, если их кинуть. Какое-то кидалово. А, камеру можно сносить. Нам сюда дальше? Давай. То есть нас ожидают новые виды врагов. Нормально, мы скоро получим, кстати, уровень. Ты вообще нормальный? Don't disturb me. I have laundry to do. А, это ты, чувак. Это тот, которого мы посадили из первой локации. It's the only thing that's keeping me sane. Besides, I've got orders. You are in emotional shock. You should report to the guards and get professional assistance. I've already lost one job because of you. I won't let you do it again. Get lost. Это очень прикольно. Это очень прикольно, что мы тут нашли этого чувака. Заодно пока поговорили, у нас хпшечка отрегенилась. Мы могли через тебя тут пройти, но по крайней мере он не пострадал при этом. Да, он наркобарыга, он придурок и всякое такое, но это как персонаж знакомый нам уже, то прикольно бы, чтобы с ним ничего не случилось. Бах! Доступное новое очко. Итак, навыки. Мы тут шли в психологию, да? Понятно, подсвечивает хорошие варианты. Да, хочу вот это. Так, знаете что, ребятушки? Минуточку. Так, нужно было кое-что чекнуть. Вроде как все нормально. Вот еще один гимнаст, кстати, смотри. Мы в этой будочке ничего не пропустили, интересно. Сейчас посмотрим. Почему тут, как в Вольфенштейне, нельзя надеть на себя, там, не знаю, 10 шлемов? Когда ты забласкиваться ходишь и просто подбираешь все броньки, все шлемы, все-все-все, и просто на себя натягиваешь, тебе там дает на время 220 брони, 250 брони. Было бы прикольно. Они очень бронированные, но, в принципе, терпимы. Казните. Жалоба заключенного. Жалоба заключенного. Я требую, чтобы меня освободили от обязательных занятий по выпечке. Они не просто не помогают мне справиться со стрессом. Они меня до дрожи выбешивают. Я серьезный громила, реальный убийца. На весь район уже смеется из-за того, что я оказался в этом детском саду, который вы тюрьмой зовете. Если они и про выпечку прознают моей репутации, конец. Джимми Бульдог Лик. I can't leave you. Его это не поджарило? Ладно. Давай поговорим. Oh, thank God you're here. А чё дергаешься, когда говоришь? I don't know how to thank you. Martha needs me, you know. It's such a great car. Извиняюсь. But they'd probably scrap it if I died here.
You saved us both. Thank you. Компенсирующие бумаги. Чувак сбежал, да? Пистолет 9mm. Ну-ну. Так, нам сюда. Так, погоди, а тут что? О, это зал за наблюдением. Я мог прийти сюда и посмотреть, как его поджаривают. Интересно, за это давали бы ачивку? Можно не лагать, пожалуйста? Спасибо. Высунулся, дружище. Их так несет каждый раз. Ты по нему стреляешь, такой... Нельзя так. Это выглядит как арена с боссом. Смотрите, я не хочу. Так, G это... Это плохо звучит. Две хилки пришлось из-за вас потратить, придурки. Или ты от меня отходишь? Стой, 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 где мяч? Там. Нет, он просто вперед кидает, он не пытается забивать. Упс. Я нашел место, куда вам надо стрелять. Я, пожалуй, пойду отхилюсь немножечко. Вот тут топорчик. Нарушение перемирия. Я не хочу слушать, что мы теперь братишки с парнями Теда. Они помогли нам, а мы квиты. Так что если новенький хочет с ними распрощаться, мы распрощаемся. У него есть связи, надо показать, что мы все на его стороне. Так для нас лучше всего. Я сейчас отрегенюсь. В таких ситуациях, раз я сделал себе этот скилл, я не вижу смысла торопиться и жрать хилки. Хилки мне нужны будут в экстренных ситуациях, вот как было до этого. Они сидят и читают. В такой ситуации нормально. Не знаю, чем вы здесь занимаетесь, потому что это небезопасно. What do you think I'm doing? I'm preparing for a role. А, это ты, придурок. Look at the schedule. Today we're shooting prison riots. So what did you expect? Это не съемочная площадка. You are no longer an actor. You are a scum convicted of murder. Find a guard now. I'm not moving an inch till my agent calls me. And do something about that guy. His acting is stiff. Hey, pal, lay off the showbiz. Someday you'll thank me for that advice. Ну, как бы, с одной стороны, это прикольно, что мы здесь нашли в тюрьме всех тех, кого мы сюда отправили. Им надо просто в пах стрелять, они тогда довольно быстро разлетаются. Они там вообще... По репе неплохо, у них шлем отлетает, но...
В пах, по сути, самое действенное, пожалуй. Я заберу. Не вижу смысла стрелять из винтовки, по крайней мере, в такой ситуации. Так, что тут происходит? What is the situation here? The guy's got a ticket for the mercy seat in a month, but he was shot, and it looks like justice will get him sooner. That's no reason to leave me here to die! I can't take him with me, and I'm not gonna stay here. С ним нужно остаться. Justice can only be served by executing court orders. You're more human than this fucking jailer. Так что да, дружище, сиди с ним. Это я заберу. Классно, что в госпитале есть восстанавливающие наноботы для робокопа, да? Прикольно. Пожалуйста, не надо. Итак. Да, они так достаточно быстро сдуваются, нормально. Пойти поверху. Так, что у тебя топор в печень? Можно пойти поверху, так у нас будет выгодная позиция потом спрыгнуть. Видите, они еще понабегали. А, ты не докинул? Ты красавчик. В смысле, блин? Вообще, что ли, нормальный? Пришел он тут ко мне. Крупнокалиберным пистолетом меня фигачил. Обошел, поднялся. Лично настоял на своем присутствии, прикиньте. Ну, знаете, в чем прикол? Я поднял на 50% свое здоровье, поднял на 50% свою броню. То есть, в сумме, то, что я теряю 25% здоровья на данный момент, хотя в таком положении не хилясь, мне компенсируется моими бонусами, поэтому я, наверное, могу себе позволить вот так ходить в любой непонятной ситуации. Там хилка за стеной. Хотел как раз спросить, а куда вы делись? Я похожу по комнатам. Ну, вас же вроде как двое тут было. Можно восстановиться. Вот это прикольная штука. 2 очка навыков? Сразу сходу? Это вообще офигенно. Во, вот это я видел. Тут еще одна хилка валяется из соседнего помещения. Одна хилка, ну, чисто на будущее, если вдруг мне понадобится, запоминаем. Если меня сюда потом обратно пустят, я не уверен. Слушайте, в ноги они вообще обалденно отлетают. Как нефиг делать.
То есть броньку, конечно, сложнее всего, но на дальней дистанции бронька — это хороший вариант. А так, на ближней дистанции, пш, по ногам, в промежность, как говорится, прям идеально. Что у нас тут интересненького есть? Офис. О, в этот офис надо бы зайти. Давай, отхилимся, заберем эту штуку. Поднимем деньги. Тут тупичок. Тут типа ничего нету. Я тебя понял. Ребятушки, тогда, может быть, на этом будем заканчивать. Посмотрим развязку уже в следующей серии. Пока что спасибо, что были с нами. Всем удачи, добра, бобра. Всем ладушек. Всем покеда.